Так, сегодня я хочу рассказать, каким образом я занимался проектированием захватов для подъема листа в горизонтальном положении. Вот у наших партнеров есть такая деталь. Сложность заключалась в том, что масса этой детали колеблется от разных деталей, точнее, но аналогичной конфигурации от 300 кг до 1 тонны, и толщина листа от 15 мм до 30 мм. Существует решение, в продаже есть захваты для подъема листов в горизонтальном положении, так называемые грабцы, но они не предусматривают таких больших толщин. Как правило, шаг где-то 10 мм, поэтому пришлось проектировать самостоятельно. Решение подобных задач при проектировании, конечно, должно начинаться с обзора существующих конструкций, тех грузозахватных приспособлений, которые могут быть использованы для решения этой технической задачи. Логика подсказывает о том, чтобы поднять эту деталь, нам нужно 4 точки крепления, ну или как минимум 3. Как я уже говорил, поскольку у меня есть несколько листовых вот таких вот тел, с десяток с разной конфигурацией, единственное, что у них повторяется, это этот радиус загиба слева и справа. Поэтому было принято решение сделать сдвоенный захват зажимного действия, и разместить эти два захвата друг напротив друга относительно оси симметрии. Вот такое решение было найдено. Это лишь только одна часть захвата. Повторюсь, захват опорного действия с рычагом-коромыслом зажимного типа. Конфигурацию вот этого крюка, естественно, я рассчитал по необходимой нагрузке, и в результате путем симметрии, методом копирования, у меня получился вот такой сдвоенный захват. Я добавил опорную пластину, вот она внизу расположена, и поставил рукоятку для того, чтобы можно было одной рукой поднимать этот захватик. Для того, чтобы правильно рассчитать усилие зажатия, точку контакта рычага с листом, необходимо было составить всю расчетную схему строповки, определить угол между ветвями и рассчитать необходимые усилия. В результате получилась вот такая вот интересная схема строповки 4-ветвевым стропом. Не все прочерчено, но это как бы мелочи и детали. Для определения необходимых габаритных размеров и расчетных усилий этого вполне достаточно. Все, можно приступать к изготовлению этих захватов. Так, вот такое закрепление захватов. Не идеально, конечно, но я думаю, что испытать можно. Вот такая будет технология испытаний. Немножко я накрутил, конечно, но по-другому мне не сделать. Слишком маленький стенд. Так, вот тут видно, наверное. Все перестропил. Не хватило штока гидроцилиндра. Вот, надеюсь, так по длине натяну. Тонну держит 10 килоньютонов, но этого мало. Надо бы 15. Так, ну вот она натянута, несмотря на то, что нижние ветви провисают, все-таки здесь сейчас тонна 300, что в принципе достаточно для предварительных испытаний. Поэтому сейчас повисит под нагрузочкой и буду снимать. Все, собрал, покрасил, зашплинтовал, можно передавать заказчику. Да, забыл сказать, на обороте сделал обязательную маркировку, бирку. Вот она. Еще что следует добавить. Все гайки зашплинтованы. Некоторые захваты, я вижу, делаются с гайками с фторопластовым кольцом для фиксации, но я их практически не использую. Я все время фиксирую соединение резьбовое намертво. Вот такие захваты для подъема металлического листа в горизонтальном положении.